Old school street drift. Я думал, Да ну! Да, конечно. Дорожка. Сейчас гонки будем устраивать, блядь. Подходим. 200 лэпов, блядь, вся хуйня. Да неужто?
Я самый такой езжу. Вы скажите, куда... Фу. Ливень. Что, ребят? Уверен, что ты готов? Я пытался... Сбились немножко. А, нет? Сейчас на аварийку поедем. Опа, стрелять. Вот они, вот они. Да, уже по домам едем, там менты приехали, разогнали всех. Не дотягивай. Сейчас можно открыть? Догоняю! Газ в пол! Нитро, давай. Вот китайцу. Москва Сити. Этой схватки и все, не похуй. Он-то сейчас так же, наверное, будет. Бай.